Привет, друзья! Давайте вместе следить за правдой. Подписка и лайк поможет каналу. В этом выпуске расскажем о массовой атаке России по украинской энергетике и ответному удару Украины, а также узнаем о новом супероружии Украины и многое другое. Ночью был самый массированный удар русских военных преступников по Украине в этом году. Россия запустила по Украине 71 ракету и 450 дронов. Главная цель – энергетическая инфраструктура. Есть серьезные последствия. В Киеве и области рои ракет летели по Трипольской ТЭС. Последствия уточняются. Одной из целей была подстанция, которая соединяет Ровенскую АЭС с Киевом и центральными регионами. Она считается ключевой для энергоснабжения столицы. В самом городе прилет по многоэтажному дому в Шевченковском районе, разрушение жилого пятиэтажного дома, пожар в детском саду в Днепровском районе. Генсека НАТО привели на одну из столичных ТЭС и показали, к чему приводит отсутствие ракет ПВО. К сожалению, сомневаюсь, что это повлияет хоть как-то на поставки ракет ПВО от НАТО. В Харькове многочасовые удары по энергетической инфраструктуре города. Повреждение серьезное. Центральное отопление и вода пропадут в более чем 800 домах. Чтобы избежать замерзания системы, теплоноситель придется слить. В Винницкой области город Ладыжин – одно из главных направлений удара России. Ракетами атакована Ладыжинская ТЭС. Последствия уточняются. В Днепре целью атаки стала Приднепровская ТЭС. Возник пожар, есть повреждения на территории инфраструктурного объекта, разрушены 2 частных дома, 3-этажный жилой дом и общежитие. В Одесской области удары по энергетической и гражданской инфраструктуре. Более 50 тысяч жителей остались без электроснабжения, повреждены 3 жилых дома. В Запорожье после удара «Шахеда» 2 человека погибли, 18-летний парень и 15-летняя девушка. 7 человек получили ранения разной степени тяжести. Заявление Зеленского после ночной атаки. Мы ожидаем реакции США на российские удары. Перемирие – это была просьба лично от президента США. Россия ему ответила рекордным ударом по Украине. Также он добавил, что после удара работа украинской переговорной команды будет скорректирована. А вот первая реакция Белого дома на удары России по Украине во время энергетического перемирия. Пресс-секретарь Белого дома Кэролайн Левитт заявила, что Дональд Трамп не был удивлен новыми обстрелами Украины, после чего возложила ответственность на администрацию Байдена. Самая убогая администрация США за всю историю. Есть и такая реакция от сенатора Линдси Грэма. «Я призываю Трампа начать передачу томагавков Украине. Наше нынешнее давление на Путина не работает. Эти ракеты имеют дальность до 2500 километров и значительную боевую часть, что могло бы существенно усилить обороноспособность Украины». Первая хорошая реакция ВСУ на срыв русскими энергетического перемирия. В Белгороде и Белгородском округе полный блокаут после ракетного удара по местной ТЭС и 2 электроподстанциям. Также нет отопления и сообщают о проблемах со связью, в частности, Мегафон. Атака на другие регионы России продолжается прямо сейчас, и уже ближе к утру мы узнаем все подробности и расскажем вам, поэтому подписывайтесь на мой канал, чтобы не пропустить. В Украине появится скоро новое супероружие. Разработчики показали подводный дрон «Маричка», созданный для поражения крупных целей – портов, мостов и судов россиян. Вот некоторые технические характеристики. Дальность хода – 1000 километров. Полезная нагрузка – более 1000 килограмм. Скорость 10 км в час. Боевого применения еще не было, но было проведено много испытаний, которые прошли успешно. А в сети появились согласованные гарантии безопасности для Украины в случае повторного вторжения России. 72 часа и США вступают в войну с Россией. План разделен на этапы. Первый – в течение суток после нарушения перемирия идет дипломатическое предупреждение и действия украинской армии для прекращения нарушения. Второй, если бои продолжаются, запускается масштабная реакция с участием коалиции желающих – страны ЕС, Великобритания, Норвегия, Исландия и Турция. Третий, если нарушение перерастет во вторжение, в течение 72 часов после первой атаки будет скоординирован военный ответ ЕС и США с участием американских войск. Европейские силы сдерживания будут обеспечивать операции в воздухе, на море и на суше после прекращения огня при разведывательной и логистической поддержке США. Как вам такой план? Напишите в комментариях. А на этом сегодня все. Подписывайтесь на мой канал и ставьте лайки.